ранти э, ранти ну, до нового года было хорошо у а нас потом стало хуже да меньше стали а. из этого года да Лючи да. Ага. он взял 50 процентов мне 50 ему как ну, на на, на дологи? налоги я э -э не не понимаю вот ну, допустим машина заработала да. в месяц 500 тысяч да. 250 мне 250 а? хозяев что это хозяин ну

О, они, они платят Для тебя Нет. Как понимаешь, ну как бензина, ну. Да, да, да. Дизель, не знаю, да, дизель. Нет, а. Я покупаю. А вы должны покупать, не фирма. Нет. Ай-яй-яй-яй, это много, э? да, Много. Да, сколько стоит дизель? Ну, сейчас, ну, 20, 20 рублей? Так. 20. Ну 30 рублей. А. Ну у нас так-то вот... Карточка есть. Ага. Дешевство, да? Да. Деньги не надо. Но... Б... Потом через банк все. Да, понятно. Ним, ви это сколько опит бензина? Много, я думаю, но. 100 километров, ну. 30 литров. Да. Опа. 30 литров. Ну. 100 километров. О май гад! Это много? Ну, oh, да. Если ты думаешь, как, как машина, нормально, да.

Челябинск красиво, озер очень много. Я верю, я. Почему он коммунизм закончил? Много, наверное, хотели власти дорваться. Казахстан президент, uh -huh. Узбекистан президент. Uh -huh. И все, Советский Союз нету. Ну, no, no, я хочу сказать, давай.

хотели очень много завод. Сейчас все заводы государственного ничего нет. Нет, нет. Было все. Все было государственное. Ну, no, все. Ты мне сказал, все было хорошо, но как было работать, но. Да. Ну почему как один день они сказали, все закончил коммунизм, мы начинали капитализм, например работа была заводы работали а. сейчас заводы как купили да и все заводы закрылись а -а. все работа людям негде очень интересно да. политика нету не делать не, не делать Растащили ага. Себе да. вот. Они стали богатые. Среднего класса у нас нет. У нас или нищие, да. или богатые. Сейчас. Да. Это мне очень странно. Как можно это? Это большая разница, но. Да, да, да. А раньше не это, не? Раньше кто был высоко, немножко богатый. Ага. А остальные все, ну, нормально. Ага. Работать производить ничего почти не производится. Почему не это? И потому что э, сырье, лес, газ, ага. нефть, все. Продал хорошо. А кому продал? А, ну, в Европу. К... Китай в Китае. В Китае, в Европу. Газ, Но, нефть. Давай. Они продавали. Они получают их деньги, да? да? Что они делают с этой деньги? С деньгами. Что это с деньгами? Покупают дома. В Европе яхты покупают. Ну, я Опа, пони, я понимаю это, я, я, я хочу сказать. Нефть, золото, Уго, Это как? Это Россия, но это для все, человеч... люди людей Россия. Нет, это только. Это для... государство. Нет, сейчас нет. Как нет? Это все единицы Путин, Медведев, Матвиенко, это все единиц. Да? Да. Ну, я, я хочу сказать, Ну, например, нефть, ты продавал, ты деньги, а потом государство, что делает это деньги? А это моя это мой, мой, вопрос. Мне очень странно, но, например, э, как сказать, я думаю, если в Италии это нет, если в Италии будет нефть, они шок, потом продавать а потом чуть-чуть как чуть-чуть чуть-чуть э, обратно и человек и люди ну делать хорошие э, дороги э, хорошие как школы, здоровая понимаешь не меня я понимаю у нас все воруют ну, все воруют Поворуют, что это Но... Это допустим. А, мире, а, да, а это, это это политика. Да, это очень важно Дороги. Там да, нет дорог Да, да. Дома. Государство дома не строит. Как было 20 лет да. назад да. Э это дороги? Да. Как было? А, так и было. Вот а, ее 30 сейчас? лет назад построили и не ремонтируют ничего. А. У нас всего только вот свой карман, сюда сюда туда. Государству ничего. Это мне очень странно. Да. И вот я сейчас работаю, да? Да. Но я получаю 50 тысяч рублей. Ага. Ну это, ну тысячу... Я знаю сколько, я знаю. да? Да. А... Фирма? Да. Официально платит мне 10 тысяч рублей. 10? Да. «Официали! Э, да. Э, другой деньги где? Куда? А другой в конверт и мне отдает. да? Налог маленький, чтобы платить. А, -а. а -э это легально? Это 10 тысяч легально, а. а 40 нелегально. Да? да. И полиция ничего не сказала. А ничего никто не знает. Все знают. И полиция знает вообще-то. но если все государство ворует... Ага. Ну, это странно, почему? потому что я слушал в ТВ, что медведь сказал, надо поменяться, все, надо закончить коррупция, надо закончить э, черные работы. Это... Ну, я слушал в ТВ это. Да поговорку слышал такую рыба гниет с головы не, это не что это, что за чин это? А? рыба, рыба? рыба, да ага гниет, портится а, не понял это как метафора, не? ну, пословица ага вот у нас вор кто? Путин Медведев ага вот Я... вот их убрать и все, будет лучше будет ну там другой будет вообще-то да, конечно это очень сложно ну, да Медведев, люди, но как элек, элекция, вот, вот, понимаешь, вот. А, Путин там, Кремлин, а, спасибо человеку, который сказал, давай, я хочу Путина, я не знаю, как это слово по-русски, понимаешь, я понял, да. ты едешь, и ты так, так, элекция, как парламент, как Дума. Еще есть пословица такая, Москва... Это не Россия. <laughs> это не Россия. Нет, это другое государство. Да? Да. Москвичи там, они другую, по-другому живут. Да? Да. Это, это честно, Они да? все себе, себе, себе. Да? Там, да. почему ты знаешь? Ну, я очень много живу <laughs> уже. И очень много есть. Вот у меня 50 тысяч да. зарплата, да? Фирма Москва. Москва, ага. Да. А -а. Почему? На московской фирме не работает московский водитель. Это мало. Почему, ты 150. Ага, ага, я понял. А мне 50, это много. И, И половина еще раз обратно на фирма твоя зарплата, но Нет, no? нет, нет. Не понял. Официально 10 тысяч, а. А, а неофициально 50 тысяч. Ну, ты, когда закончим месяц, у тебя есть 50 тысяч. Окей, да. okay, я понял. Это, это интересно. Это. Ну, давай, пересеки это хорошо в России. Только сколько часов вы работаете? На, на месяц, например. Месяц. Вы знаете? Бывает, на, бывает 30 дней. На неделю сколько? Часов? Да, часов. Я бываю тут. <laughs> еду в сутки, 20 часов еду. Да. В один. Ага. Бывает 18. Ну, вы можете сказать что а, один месяц вы работаете больше, э, чем 200 часов. Больше. Больше. Упс. Больше 200 часов. Больше. 300. 300 да? я понял, я понял. Как говорят, туфта. <laughs> не знаю. Знаешь? Нет. Не знаю. Это неправда. А, неправда. Путина никто не выбирал. Это все под э, Вы, какой был ваш вопрос, если я знаю, кто? Если я знаю, кто? Ты меня спросил. А, Михаил Евдокимов. Не, не знаю. Это был артист, юмор. А, а потом он губернатором Алтайского края стал. Он хотел, чтобы люди жили хорошо. Его да? Да. Кил? Пан? Да. А кто? Ну, а, вы не знаете. Да, конечно, кто знает. А когда было это? Это было, ну, лет пять назад. Сколько? Пять. пять лет да. назад. Очень хороший артист был. Ага. Он родился в Алтае. И вот его народ выбрал голосовал. Э, он, он, что он делал? Только и плохой. Он не давал воровать. Не давал? Воровать. Ага. Evo, Mercedes e voilà, automobili, per sede si è eco e... Sì, è un'accidentale. Ah, un'auto. Perché? Perché molti persone hanno votato come Presidente che non facevano nulla contro la corruzione. Я думаю, просто заставляли людей голосовать. понимаю. Насильно. Куна? Насильно заставляли голосовать. Да? Да. Я много знаю Новокузнец, Кемерово, да? Маттерь. Что вы слушали? Да, вот сказали, будешь голосовать или работать не будешь. Да? да. Они сказали, стокай. <HOUSS> <público">, <Rickman> «Да? Да? да? да. да. <erman> Это как система. Да. А журналисты ничего не, не, не сказали, это? Да все знают это, все а. знают. Все, все, знают. Пищут, все. все пишут, газеты пишут. Ага. Супер! <с>